Добрий день, мене звати Оля. Я тут другим, Я пишу теж не дуже давно. Не знаю, в принципі, як я пишу. Ну, якось чим багаті, тим раді. Як тільки що Марина сказала. В мене вірш не так про тих, кого ми пам'ятаємо, а про загальну, так, про пам'ять загалом, скажімо так. І время замірло, і життєві тітверхном. Мы все, мы все спешим забыть. Эх, люди, люди. А память – это книга в основном. И как напишешь, так уже и будет. Все промелькнет, как строки со страниц, и буквы мелкие, и шветер разбросает. Глава один, там много не болит. Последняя глава – небытие растает. У памяти мы просим «дай добра». Но госпожа сия порою злобно шутит, и из глубин своих, не принося тепла, воспоминаниями так сильно воду мутит. Мы помним многое, каждому свое, и в книге памяти предела нет страниц. Ты помнишь? Спросит голос и пойдет по главам жизни, чтобы заблудиться. Так вспоминай, что было и что есть. Не бойся, помни то, чего не стало. Таких нет много, всех их не прочесть. Закончилась глава. Начни ее сначала.